Был 8-13-92, грузовой поезд. Идите вперед. Был 8-13-92, грузовой поезд. Идите через станцию главный завал. Он едет по 4-му пути станции главной. Меня я забыл на 2 канала тревоги, где нам туда. У этого заразы грузовых поездов очень много вагонов. 78. Где-то 78. Может быть. И смотрите, да, я под камерой. Электробус по 24 и будет ехать на Днепр. А эта электричка будет ехать на Никополь. Вот и все. Видите, не автонастал главный. Дорога начинает тормозить. Сейчас на железная дорога просто интересно снимать. Много электричек, как вот это, да? И много грузовых поездов. И пассажирских хватает тоже. Я сейчас снимал начинает тормозить. Все хорошо, не?